Егорка лежал в своей железной кроватке и уже не плакал. Он был еще совсем крошкой, но уже понял, что плакать бесполезно. Еще недавно ему было так тепло и комфортно в животике у мамы, а потом он родился, и вместо теплых материнских рук он попал в холодную кроватку роддома. Когда он просыпался мокрым и голодным, то начинал громко плакать, но казенные стены и персонал не могли дать ему того, что могла бы дать родная мамочка, которая 9 месяцев вынашивала его под сердцем. Кормление и пеленание было по расписанию, но малыши этого не понимали. Вначале они надрывно плакали, перекрикивая друг друга. Со временем Егорка понял, что кричать бесполезно. Проснувшись в мокрой холодной пеленке, он лишь тихонько кряхтел. Плакать бесполезно, все по расписанию. Даже малыш уже понял это. Люда бесцельно шла по улице. Она даже не понимала пока, куда ей идти, что делать дальше, что вообще будет. В голове как будто была пустота. Она чувствовала себя предателем, самой злой на свете матерью, но ничего не могла сделать. Что ей оставалось? Из раздумий ее вывел знакомый голос. «Люда, а ты с кем ребятенка-то оставила?» — окрикнула соседка баба Нюра Людмилу. «Ни с кем, с врачами», — отмахнулась девушка и поспешила уйти. «Постой-ка, с какими врачами еще? Стой, говорю тебе!» Баба Нюра догоняла Люду, как могла в своем возрасте. Люда остановилась на дороге, повернулась к старушке и прокричала. «Оставила я его, баб Нюр, в роддоме и оставила. Некуда мне его забирать». И закрыла лицо руками, прячась от горя и стыда. «В роддоме? Свою кровиночку в роддоме оставила? Люда!» Баба Нюра схватилась за сердце. «Как же так, Людочка? Да что ж творится-то в этом мире? Родных детей матери бросают. Кто родился, Люд? Кого родила?» Теперь бабушка сама утирала слезы. «Мальчика родила», — тихо ответила Люда. «Сыночка, значит. Сыночек твой сейчас там один лежит, маму зовет. И не стыдно тебе, Люда?» Конечно, стыдно было Люде, но другого выбора она не видела. Баба Нюра была единственным человеком, который с любовью относился к Люде. Мать ее часто выпивала и о дочери не заботилась. Люда росла, как былинка в поле. Баба Нюра постоянно кормила ее, когда мать уходила в очередной запой. Своих детей у соседки не было. Вот так получилось. Муж по этой же причине от нее ушел еще давно, а она все понимала и не держала. Больше замуж и не выходила. И только эта соседская девчушка не давала ей чувствовать себя никому не нужной. Ей она была нужна. С зарплаты, а потом пенсии, покупала специально для нее сладости и другие детские радости. А когда очередной отчим начинал буянить в доме, девочка уходила к бабе Нюре жить на несколько дней. Сильно была привязана Людмила к бабушке. Она была единственным человеком, который любил ее и дарил тепло. «Люда, Людочка, ты сама-то вспомни, как в детстве тебе тяжело было, как мать твоя о тебе не заботилась, как тяжело это, без материнской ласки и заботы. Вспомни, неужто ты такую судьбу для своего сыночка хочешь?» Баба Нюра говорила уже тихо. Не укладывалось это все в голове у старушки. В страшные времена детей не бросали, а тут, в мирное время, и вот так просто взять и отказаться. «Некуда мне его забирать, бабушка. Сама живу на птичьих правах. Вы ведь сами все знаете. Как растить мне его? Я шучусь еще. Ни жилья, ни работы. А там о нем позаботятся. Сыт, в тепле будет». Пыталась оправдаться девушка. «Какое ж тепло-то в казенных стенах, где таких, как он, десяток. Лежит там сыночек твой один на целом свете, и никто его не пригреет, не обласкает, мамочку свою ждет». Баба Нюра начала гладить Люду по голове, как делала это в детстве, когда девочка прибегала к бабушке в слезах из материнского дома. Да и сама Люда сразу вспомнила, как ее успокаивала бабушка, совершенно чужая ей, но уже ставшая родной и близкой. Прибегала Люда к ней и с маленькой проблемой, как разбитая коленка, и когда мать с отчимом начинали драться так, что ей становилось страшно за свою жизнь.
С любой своей проблемой она бежала к соседке, и не было ни одного раза, чтобы баба Нюра не помогла советом, делом или просто добрым словом со сладким чаем. Даже в школу на собрания иногда ходила соседка. Там привыкли и знали, что матери не до девочки. Хотели в школе в опеку пойти по поводу этой семьи, да баба Нюра отстояла. Ведь в детском доме она Людочке ничем не поможет, и совсем худо ребенку будет, а забрать ей ее не дадут. Никто она, по сути, девочки, да и возраст уже не тот, чтобы могла стать опекуном. А тут она есть, всем поможет и бабушкой будет, хоть и неофициальной. А Люда училась хорошо. Ходила в школу, пусть и не в новой, но всегда чистой одежде. Вот и закрывали там глаза на обстановку в семье. Иногда мать Люды бросала пить, и тогда девочка могла делать уроки дома. А еще они шли с мамой на распродажу, где покупали что-то для девочки. Уже когда в старших классах училась Люда, подрабатывать начала. То газеты разносила, то листовки раздавала. Так хоть по чуть-чуть могла себе на новую кофточку накопить. Пусть и не модную, но зато новую. Да и тетрадку купить с белыми листочками, а не с желтыми. Школу закончила не на все пятерки, но без троек. Хотела баба Нюра ей платье на выпускной купить. Да отказалась девочка. Не пошла на выпускной, сказав, что зачем тратить деньги на один день. А отпраздновали они вдвоем и с тортиком. А потом Люда поступила в институт. Не думали они с бабушкой Нюрой, что получится поступить на бюджетное место. Но тут сыграли роль характеристики со школы и личные походы бабушки Нюры к декану факультета. Ведь до пенсии она проработала в администрации, пусть и не в высших чинах, но многих знала, и ее уважали, прислушивались к ее мнению. А Люда старалась учиться хорошо, занятия не прогуливала, а на выходных все так же бегала-подрабатывала. Хотела еще в кафе официантом устроиться, в ночную смену, да баба Нюра уговорила не делать этого, так ведь сил на учебу совсем не останется. И Люда согласилась. Видела она, как девчонки после смены в кафе почти спят на парах и ничего не слышат. Поэтому решила просто еще искать возможности подработки, но только дневные. Вот на одной из своих работ она и встретила Николая. Люда на 2-м курсе училась, а он на последнем. Влюбилась без памяти, строила планы на будущее. Ведь скоро Николай получит диплом, и они будут жить вместе, снимать квартиру, как он и обещал. Когда она забеременела Егором, ее друг, который обещал жениться, пропал через 2 месяца. После написал письмо, что подумал и понял, что детей ему иметь еще рано. Мол, одно дело просто жить вместе и только строить планы на будущее, а другое – сразу семья и с ребенком, чтоб Люда избавлялась от ребенка. Только сроки уже все прошли, живот уже был виден. Долго горевала Людмила от такой судьбы и участи. Тогда и решила, что когда родит, оставит в роддоме. Последние месяцы беременности она практически прожила у бабы Нюры, потому как мать ее попрекала животом, особенно в дни сильных загулов, что принесла в подоле невесть от кого, и теперь вместо помощи ей на шею еще младенец сядет. Бабушка успокаивала Люду как могла. Дал Бог ребенка, даст и на ребенка. Ты роди, внученька, а там что-нибудь придумаем. Только Люда не говорила бабушке о своем решении. Понимала, что не поймет и осудит, но и поступить по-другому, как она тогда думала, не могла. Ведь сама сидит на шее у бабушки, а тут еще и младенца вешать ей же на шею. А как учиться? На что покупать все для ребенка? Или чтобы он, как и она, в детстве ходил в вечно поношенной одежде и рад был еде в школьной столовой? Не могла она так с ним поступить. Пусть уж лучше там останется и не знает ее совсем, чем потом будет ненавидеть за такую жизнь. Когда родился Егорка, Людмила попросила не приносить ей сына, чтобы не видеть и не привязываться. На следующий же день написала отказную и сбежала из больницы. Поздно вечером только вернулась в квартиру к матери. Та никогда дверь не запирала, а в это время даже не замечала, кто приходит, кто уходит. Вот так Люда и пробралась к себе в комнату.
а во сне она видела своего сыночка, который жалобно плакал и звал ее. Она старалась не думать о нем, но материнские чувства все равно давали знать о себе. А на следующий день, когда мать проснулась ближе к обеду и увидела дочь, то выгнала ее из дома. Вот и брела сейчас Люда, куда глаза глядят. Лето, солнышко светит, только у Люды на душе не лето совсем, и радости от солнышка яркого тоже нет. «Пойдем ко мне, Люда, пойдем, чай попьем», — ласково сказала баба Нюра и взяла под руку девушку. Дома баба Нюра налила смородинового чая и усадила Люду за стол. «Ты пойми, девочка моя, что сыночек твой больше всех в тебе нуждается. Мужики они так, уйдут и забудут. Подружки, друзья — все это не главное. Корить себя потом будешь, когда поймешь, что натворила. А он сейчас один, беззащитный. Ему ты должна все силы отдать, все, что у тебя есть. А трудности, они пройдут со временем. Я помогу тебе, внученька. Переезжай ко мне, забирай сыночка и приезжай. Худо, бедно, но справимся. Вырастим, поднимем мальчонку. Не бери такой грех на душу, не бросай родное дитя», — договорила бабушка и подошла к иконе. В роддом они уже возвращались вдвоем. Конечно, сразу все не смогли решить, но приложили максимум усилий. И через некоторое время Егорка уже был дома у бабы Нюры. Старушка как будто помолодела минимум лет на 10, смотрела на мальчонку и нарадоваться не могла. Кроватку им отдали добрые люди, да и с одеждой на первое время помогли. Благо сейчас лето, а у многих людей одежда от младенцев остается в отличном состоянии, растут детки быстро. Люда взяла академический отпуск и устроилась на подработке. Иногда мимо нее проходила ее мать, но отворачивалась. Той не было интереса ни до дочери, ни до внука. А Люда даже рада была, что сын не будет знать такую бабушку. Пусть он знает другую, добрую и любящую. А через некоторое время не стало родной матери Люды. Тогда Люда узнала про огромные долги за квартиру. Решили они с бабушкой Нюрой продать квартиру, долги закрыть, а оставшиеся деньги отложить. Потом выучится Люда, на работу устроится, и будут деньги на ипотеку, на первый взнос. Прошло время, очень много времени. Разное было, и хорошее, и плохое. Но совсем справилась Людмила, потому как рядом с ней была самая родная бабушка на свете. Пожилая женщина с сыном и невесткой шли по городскому кладбищу. Вот она, бабушка Нюра наша. Грустно улыбнулась Людмила и положила цветы на могилку. «Приехали мы к тебе, баб Нюр, с твоим любимым Егором, а это невеста его, Наташенька», — тихо говорила женщина. Людмила вспоминала, как бабушка когда-то смогла ее переубедить и забрать сыночка из дома малютки, как нелегко было первое время, как помогала во всем и растили Егорку. А теперь вот стоит он, такой большой, с невестой уже. «Спасибо тебе, баб Нюр, за все, спасибо. Что бы сейчас со мной было, если бы не ты тогда?» Смотрела Люда на своего повзрослевшего сына. «Вон он какой, твой любимый Егорка, вымахал, скоро сам отцом станет, а я бабушкой. Все у нас хорошо, бабуля. Доча младшая институт заканчивает. Мы с мужем дачу вот купили. Будем на старости лет огород растить. Спасибо тебе, баба Нюра, спасибо за все». Егор с невесткой тоже положили цветы на памятник. Молодые люди только начинали свой путь и были счастливы. А Людмила думала о том, какой бы грех она взяла на душу и как бы сложилась ее жизнь, если бы не добрая соседка баба Нюра. Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.